Ребята, всем привет! Добро пожаловать на наш канал. И сегодня я вам расскажу свою историю о том, как же все-таки выучил английский язык с самого нуля. Поехали! Вспоминая себя в школьные годы, я не задумывался об английском языке. Даже более того, я не задумывался даже о своем будущем. Единственное, что меня интересовало в то время, это компьютерные игры, ребят. Я проводил все свое свободное время за играми. Но когда я начал осознавать то, что меня это никуда не ведет, я кое-как смог окончить все-таки школу с довольно-таки средним аттестатом и поступил на ту специальность, которая меня действительно интересовала. Гостиничное дело. Это был 2014 год. Также хотел бы выразить огромную благодарность и сказать большое спасибо моему школьному преподавателю Светлане Алексеевне. Поэтому, Светланочка Алексеевна, если вы смотрите это видео, огромное вам спасибо за тот труд, за ту вашу доброту, которую вы все-таки пытались донести до меня. Только сейчас я начал это осознавать. Что касается английского языка в мои университетские годы, в период с 2014 по 2018 года, то практически то же самое, что и в школе. Английский язык был, но не было меня в нем, так как я бывало даже так, что избегал лекций, избегал практики, потому что боялся. Я боялся, что меня спросят на английском языке, и я просто не смогу ответить. Именно поэтому я просто не ходил на уроки английского языка. Только сейчас я начинаю осознавать то, что, к сожалению, это было упущенное время и упущенные возможности. Ведь если только тогда, 6 лет назад, 7 лет назад, я начал бы изучать английский язык, возможно, я бы находился сейчас в совершенно другом месте. Но, как говорится, что имеем, то имеем. И в любом случае это также опыт, это наши ошибки, благодаря которым мы учимся. И я даже благодарен за свои ошибки того времени. Параллельно с университетом я работал в одним из известнейших отелей моего города официантом. И довольно-таки иногда к нам приезжали гости из разных стран, в том числе Германии, Англии, бывало даже, что приезжали из Соединенных Штатов. И, понятное дело, они не знали русского языка, и приходилось общаться с ними на, в то время, кое-каком ломаном английском языке. Но благодаря этому я начал неплохо зарабатывать. И в тот момент у меня в голове начала откладываться мысль о том, что вау, а ведь английский язык не так уже и плох. Он даже необходим для того, если ты хочешь зарабатывать хорошие деньги, даже на позиции официанта. Поэтому я стал задумываться, а не пора ли взяться за обучение английского языка? Что в свою очередь и положило некий фундамент в моем мышлении. По окончанию университета в 2018 году, уже на то время я понимал, что я хочу развиваться в своей сфере деятельности, в сфере гостинично-ресторанного бизнеса. И поэтому я начал осознавать то, что было бы неплохо поехать за границу, набраться некого опыта там, после которого я смогу вернуться обратно к себе домой и использовать уже новый опыт, новые знания для возможного открытия своего предприятия. Так я думал на то время. Но, как говорится, армия всегда приходит к нам на помощь, и по окончанию университета я пошел служить в войска Российской Федерации. Именно находясь в армии, я уже в то время начал видеть себя сотрудником огромнейшего круизного лайнера в Соединенных Штатах. Уже в то время я видел себя в униформе, те красивые картинки, острова, Майами, пальмы, океан, волны. Просто космос, ребята. И в то время я кое-как начал потихоньку учить английский язык. Начиная с самых базовых слов. Стол, стул, окно, дверь, цветы, мальчик. Да, ребят, да, я начал с самого нуля, даже не доходя до времен. Я начал с изучения словарного запаса, что в то время сыграло мне тоже неплохую роль. И непосредственно по окончанию армии летом 2019 года, 6 июля 2019 года, я вышел из армии, уволился из армии, и в то время я уже знал, что мне нужно делать для того, чтобы попасть на круизный лайнер. Я связался с одним из известнейших агентств. Если, ребят, кому-то будет интересно, напишите в комментарии, я оставлю ссылку. И я прошел собеседование. Собеседование состоялось 14 августа 2019 года.
Длилось оно порядка 10 минут. Я поставил перед собой компьютер, расписал кучу разных себе пометок, заметок о том, что если меня что-то спросят на английском, я смогу ответить на этот вопрос. И молился о том, что хотя бы не задали какой-то сложный вопрос, на который я не смогу найти ответа. И знаете, в чем прикол еще был? Когда меня что-то спрашивали, и я не понимал, что меня спросили, какой вопрос был задан, я дотрагивался до своих наушников и смотрел в камеру и задал вопрос. Извините, плохая связь, плохо слышно. Можете, пожалуйста, повторить? И на то время я надеялся, что они смогут использовать более простой английский. Я думаю, они меня тоже понимали в это время и тоже, скажем так, пошли навстречу. 2 октября 2019 года. Именно в тот день, друзья, я получил свое письмо о трудоустройстве на круизный лайнер компании Royal Caribbean. Это был вечер того дня, как только я получил письмо на свой email, это было что-то. Я чувствовал себя просто вне себя. Я чувствовал себя суперменом, друзья. Я вставал, я кричал, я аплодировал сам себе, я танцевал, я пел. Делал все, что угодно, потому что в тот момент я осознал то, что через 2 месяца, а именно присоединение к лайнеру у меня было 1 декабря 2019 года, я понимал, что через 2 месяца я буду находиться на другом конце нашей прекраснейшей планеты. Порт присоединения был Форт Лодердейл, Майами, штат Флорида, Соединенные Штаты Америки. После сбора всех необходимых документов, в том числе загранпаспорта, визы, паспорта моряка, медицинской комиссии, различного рода сертификатов по безопасности, я улетел из своего города 28 ноября 2019 года, где непосредственно пробыл 1 день в Москве, и 29 ноября я вылетел прямым рейсом Москва-Майами. По прилету в Соединенные Штаты необходимо было проходить погранконтроль. Я подготовил все свои документы, и на тот момент скорость моего сердцебиения была просто космическая. Я думал, что сердце у меня выпрыгнет из груди, потому что страх охватывал все мое тело. Я боялся того, что мне зададут какой-то вопрос, на который я не смогу ответить, и меня развернут. Скажут: извините, вы нам не подходите, либо что-то в таком роде, и мне придется улетать домой. А так как на то время у меня было всего $100 в кармане, и на карте у меня лежало порядка $80. Все. У меня просто физически и финансово не было возможности возвращаться домой, ребят. Именно поэтому я принял решение, что будь что будет, но я сделаю это. Что вследствие чего я и сделал. Я прошел погранконтроль, я кое-как смог все-таки взять свой багаж, но что меня дальше ждало, о том, что я не представлял, о том, что я проведу следующие 5 часов в Майами аэропорту. Потому что я рассчитывал на свой трансфер, который не приехал за мной, к сожалению. Деньги на моем счету на телефоне уже закончились, так как это... Я пытался позвонить непосредственно в Соединенных Штатах, но из-за роуминга у меня в течение 20 секунд средства все списались, у меня был большой минус, и я не мог использовать телефон. Я не думал тогда, что в аэропорту будет Wi-Fi, потому что в то время меня охватили эмоции, я пытался кое-как соображать, но, как говорится, имеем что имеем, друзья. И я даже не мог банально спросить о помощи людей. Я боялся, ребята. Я кое-кому подходил и говорил: sorry, help, hotel. Все. Понятное дело, что меня мало кто понимал, но даже и то, что люди осознавали то, что обычный иностранец не знает английского, они пытались помочь, они пытались кому-то позвонить. Я давал номер телефона ресепшена того отеля, который я сам себе забронировал. И они мне помогали, ребята. Что на тот момент меня удивило, это доброжелательность американцев, которой я на протяжении всего контракта на круизном лайнере пытался учиться, пытался перепитать что-то для себя. Когда я все-таки добрался из аэропорта в свой отель ожидания, меня ждало следующее испытание, друзья. Это присоединение к круизному лайнеру, которое состоялось 1 декабря 2019 года на прекраснейший, новейший, один из самых современных лайнеров в мире Celebrity Edge, который я
буду помнить до конца своей жизни, как прекраснейший опыт, прекраснейшую школу своей жизни, из которой я почерпнул очень всего многого, друзья, в том числе и английский язык. Друзья, первая неделя на круизном лайнере, даже скорее первый месяц работы на лайнере выдался мне действительно очень тяжело, потому что для меня каждый день это был как челлендж, как новое испытание, потому что необходимо было работать в англоязычной среде с разными акцентами, различного рода диалектами, после чего, после рабочего графика, необходимо было бежать на различного рода лекции, слушать также от ребят, если не ошибаюсь, многие из них были из Греции, и у них очень довольно-таки интересное произношение, а с моим-то практически также нулевым английским языком я нисколько не понимал абсолютно никого. Ни от своих супервайзеров, от своих менеджеров, ни также на этих лекциях. Единственное, я помню, я набрался смелости, храбрости, почувствовал себя рыцарем и задал один вопрос, который я все-таки смог сформулировать у себя в голове. Как вы улучшили английский язык? Потому что на то время один из офицеров из мостика рассказывал свою историю, что также по прибытию на круизный лайнер он не обладал никакими знаниями английского языка, но благодаря практике он смог все-таки его выучить. И он мне дал пару рекомендаций о том, что нужно смотреть фильмы на английском языке, нужно слушать музыку и больше читать англоязычной литературы. Впоследствии чего я пытался следовать его советам, но, к сожалению, это не давало никаких результатов. И в то время я принял для себя решение, что буду разговаривать на том английском, на котором могу. И начиная с того времени, каждое утро, абсолютно каждому человеку, кто работал на нашем лайнере, я желал доброе утро, добрый день, добрый вечер. Желал приятного аппетита, как твои дела, хорошего дня. Банальные, базовые вопросы и утверждения. И банальные слова, ребят. Все. Также, когда у меня был перерыв между работами, 30 минут, час-два, что я делал? Я садился за стол с американцами, с ребятами из Мексики, с ребятами из Англии и просто слушал, потому что на тот момент я не мог поддерживать диалог, я садился и просто слушал их речь. Я слушал, впитывал, пытался понимать, не понимал, хорошо, я садился. Ребята, мне было так некомфортно, иногда я просто таким красным цветом покрывалось все мое тело, что даже сейчас вспоминаю, знаете, мурашки по коже. Но это было действительно то время, когда я покидал свою зону комфорта и просто слушал, впитывал. Когда я понимал смысл какого-то слова, я пытался его проговаривать и спрашивал у иностранцев: ребят, правильно ли произношение, правильно оно построено, что нужно изменить и так далее, и так далее. И благодаря практике, еще раз подчеркиваю, благодаря практике, мой уровень английского языка с нуля дошел до уровня 1. На том уровне я уже смог кое-как поддерживать диалог. А еще спустя каких-то 3 месяца работы я стал лучшим сотрудником месяца, друзья. С нулевого знания английского получить лучшего сотрудника — это была колоссальная мотивация для меня. Для того, чтобы продолжать двигаться вперед, не останавливаться, а работать дальше. В дальнейшем, конечно же, все знают про то, что произошло в мире. Спасибо коронавирусу. Круизная индустрия приостановила свою деятельность до нынешнего времени. Но я продолжал работу в качестве рабочего персонала и продолжал практиковать английский язык, не останавливаясь. Ежедневная практика постоянно. Следующее событие, которое произошло со мной: 10 мая 2020 года я познакомился с прекраснейшей девушкой по имени Йен, которая родом из Вьетнама, с которой я продолжаю по нынешнее время практиковать английский язык на ежедневной основе. So, yeah. What do you think about my English now? Okay, let's see. Now it's still like nothing interesting, but his grammar is improving a lot. Or you know nothing, or you don't know anything. Not Valeria, the one who teach me I don't know how to teach you. not like because Nicola just
translate over from Russia to English, so that why he can use like 2 times or 3 times of no or none inside one sentence, right? Поэтому, ребята, это вот одна из главных ошибок русскоязычных ребят. Они пытаются переводить все с русского на английский, в точности перевода. Но в этом заключается ошибка. И поэтому, друзья, на данный момент мы уже закончили наш контракт и находимся в Индонезии, в городе Джакарте. Без английского языка это было бы все невозможно. Это оставалось бы только где-то в подкорке моего сознания, в моих мечтах, и все. Я бы продолжал лежать на диване и смотреть YouTube. Но что самое главное в изучении английского языка, друзья, это постоянная практика. Не фокусируйтесь на теории, не пытайтесь изучать и зубрить времена. Это в английском не важно, оно придет со временем. Самое важное это начать с того, чтобы вы понимали и мыслили на английском языке. Выучили какое-то слово? Пытайтесь его производить у себя в мыслях, пытайтесь разговаривать сами с собой. Проснулись утром, встали у себя перед зеркалом, улыбнулись и сказали: «Какой прекрасный день, я желаю себе хорошего дня». «Доброе утро», «Good morning», «Приятного аппетита», «Enjoy your meal» и так далее, и так далее. Начинайте с самых базовых фраз, базовых слов, и вы увидите прогресс не через день, не через 2, но через неделю, через месяц и через год. Вы не узнаете сами себя, как и я не узнал сам себя. Поэтому, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте прекраснейший лайк и до скорых встреч. Пока-пока.